Устанавливаем операционную систему FreeBSD. В появившемся меню нажмем цифру 1. Дальше будет происходить загрузка операционной системы с диска. Здесь нам нужно выбрать страну. Выбираем Россию. Выбираем кодировку консоли. Жмем стандарт. Жмем ОК. Здесь нам предлагают создать диск, разметить диск для будущей операционной системы. Жмем клавишу C. Жмем Enter. Еще раз Enter. И Q для выхода. Выбираем стандарт. Жмем ОК здесь можно либо автоматически разметить либо ввести либо разметить вручную выберем автоматически для этого нужно нажать на клавиатуре клавишу а вот разделы созданы q для выхода выбираем необходимые пакеты для установки Ок. Выбираем носитель. Жмем yes. И ждем, пока закончится установка операционной системы. Вот нас поздравляют, установка окончена. Нажмем «Ок». Здесь нам предлагают конфигурировать сетевые интерфейсы. У нас есть. Спрашивают, включили ли поддержку протокола версии 6. Нажмем «Но». Предлагают автоматически настроить интерфейс. Нажмем «Да». Поиск DCP сервера. Вот, сервер найден все нормально введем название компьютера системы домен нажмем ок предлагают сделать наш нашу операционную систему шлюзом ну, выберем да здесь нажмем no предлагают включить SSH сервер. Жмем есть, так как нам нужна будет консоль удаленная. СТП не нужно. Поставим другой, если нам надо. Но, ну, ну. здесь можно произвести настройки. Можно не производить. Выбираем часовую зону. у нас нет мышки то есть надо предлагают установить дополнительные пакеты не, будь, не будем это делать создадим нового пользователя поместим его в группу фил эта группа может переключаться на рута то есть на супер пользователя окей exit пароль VT нужно указать подтвердить ну все в принципе все готово жмем exit предлагать перезагрузить компьютер чтобы загрузиться в новой установленной системе 3BSD жмем есть yes. Дожидаемся перед компьютера.